всем тем, кто откликнулись на наше приглашение для того, чтобы прийти и вместе с нами э, так скажу, отметить определенное событие. Э, называю это событием, потому что, в принципе, ну, это что-то, может быть, что-то новое на сегодняшний день для Узгорода э, Недавно буквально в интернете прочитал такую информацию о том, что Узгород это такая, такая негласная столица мини-скульптур, один из уникальных городов в Украине. И знаете, мы так посмотрели, вот, ходили здесь, смотрели, вот среди этих мини-скульптур мы не нашли мини-скульптуры, которая бы, на наш взгляд, отображала что-то что, -то, что -то уникальное, специфическое, которое есть и в Ужгороде и в Украине. В данном случае это уникальное и специфическое, это, это не совсем радостное и позитивное. Это проблема.

Tau kepurė buvo nugalėta, tau kepurė buvo nugalėta.